опять мне снился. Только в этот раз не на войне. Я немножко даже удивился. Да чего ж ты прежний был во сне? Прежний, ну такой же самый. Точно не видались мы 2 дня. Ты бежал, поцеловался с мамой, а потом поцеловал меня. Мама будто плачет, смеется, и вжу, и виз на тебе. Мы с тобой начали бороться. Я, конечно, одолел в борьбе. А потом принес те 2 осколка, что нашел недавно у ворот, и сказал тебе: а скоро елка, ты приедешь к нам на Новый год. Я сказал, да тут же и проснулся. Как случилось это, не пойму. Осторожно к стенке прикоснулся, в удивлении поглядел на тьму. Тьма такая, ничего не видно, аж круги в глазах от этой тьмы. Да чего ж мне сделалось обидно, что с тобою вдруг расстались мы. Папа, ты вернешься невредимый, ведь война когда-нибудь пройдет. Миленький, голубчик мой родимый, знаешь, вправду скоро Новый год. Я тебя, конечно, поздравляю и желаю вовсе не болеть. Я тебе желаю, прижелаю поскорее фашистов одолеть, чтоб они наш край не разрушали, чтоб как прежде можно было жить, чтоб они мне больше не мешали обнимать тебя, тебя любить, чтоб над всем таким большущим миром днем и ночью был веселый свет. Поклонись бойцам и командирам, передай им от меня привет. Пожелаем всякую удачу, пусть идут на немцев как один. Я пишу тебе и чуть не плачу.